Уважаемые мои друзья Николаевцы, у вас замечательный город, город кораблестроителей, насколько я знаю. Я часто бывал в Николаеве, у меня там много таких друзей хороших, и, и я часто приезжал туда и, так сказать, на официальном уровне, и не на официальном уровне. У вас замечательный, по-настоящему, украинский город Николаев, в котором есть и проблемы морские и проблемы степные и проблемы сельского хозяйства и проблемы ну я не знаю технической интеллигенции у вас интеллигентный город насколько я знаю у вас город молодежи которая учится это все очень здорово это должно выводить Николаев в передовые области в передовые регионы Украины я верю в это я знаю что э, вот юг нашей страны плодороднейший юг, он всегда будет опираться на крепкое сельское хозяйство. Это наше основное богатство, которое еще не успели у нас ни забрать, ни украсть, ни перевести в офшоры, ничего не сделать. Это вот как раз наша земля. И я думаю, что это очень здорово, что вот на этой земле живут такие разумные люди, как николаевцы, люди, которые знают, что такое работать, люди, которые знают, как добывается своим трудом и хлеб насущный, и какие-то, так сказать, блага, как производится, и как материальное что-то производится. Я думаю, что ваша область, ваш район заслужил гораздо более, ну, как сказать, достойной жизни граждан. И я верю в то, что это возможно в ближайшее время, и то, что Украина будет сильной, красивой, развитой, богатой страной, в которой каждый регион, каждый регион найдет свое счастье. Знаете, вот в Германии построена система на земельном принципе. Там каждая земля имеет довольно большую самостоятельность, но тем не менее общие вопросы считают в этой Федеративной Республике Германии. Вот мне кажется, вот будущее нашей страны тоже лежит где-то вот в таких отношениях, когда каждый регион поймет, зачем ему, так сказать, передавать часть полномочий туда вот все что найдет нужным передать вот он и захочет передать в центр. а все остальное оставит себе, там живут разумные люди, они сумеют самоорганизоваться, нужно вести избирательную систему для судей, чтобы было правильное правосудие. нужно, нужно серьезную вернуть веру правоохранительные органы, потому что я знаю какой уровень преступности во всех регионах. Я думаю, что нужно вернуть здравоохранение и заботу о детях. Нужно вернуть заботу о студентах. У нас очень-очень много впереди работы. И я очень надеюсь, что николаевцы в ближайшие 25 лет нашей независимости достойно будут вот в Украине жить, дружить со всеми другими регионами. И вместе нам предстоит делать Украину богатой, сильной, зажиточной, красивой. Ну, такое, о которой мы вот действительно мечтали в том 91-м году, когда вот эту независимость получали. Нам много работы, стало, наверное, еще больше работы, но я думаю, что глобально выбор был правильным. Спасибо вам и желаю всего-всего самого хорошего во всех личных ваших делах.